Всем добрый день, меня зовут Наталья. В этом видео я вам расскажу, как создать статус и заметку и в чем между ними разница. Итак, заходим к себе на страничку в Одноклассники. Я уже зашла. У меня сейчас стоит статус, но я с вами поменяю сейчас себе. У меня вот стоит опрос, но сейчас создам я вам статус. Если же у вас есть статус, то я расскажу вам про заметки. А статус у вас будет стоять тот, который пользуется у вас успехом. Итак, для начала выбираем раздел ⁇ Заметки ⁇ добавить заметку. Я себе уже заранее подготовила текст и скопировала, поэтому я только вставляю. Обязательно добавляем фотографию. Я себе также ее заранее подготовила, поэтому я ее вставляю. Вы тоже, когда будете делать себе статус, заранее подготовьте фотографию. Итак, есть. Итак, если вы не хотите менять себе статус, потому что у вас он хорошо пользуется успехом, а просто поставить заметку в ленту, чтобы все видели, то вы убираете эту галочку и нажимаете «Поделиться». Если же вы хотите поменять себе статус, то у нас остается галочка, и мы нажимаем «Поделиться». Возвращаемся к себе на страничку, и у нас обновился наш статус. А теперь я вам расскажу еще про опросы. Также опрос мы создаем так. «Добавить заметку». Вот у нас есть здесь Добавить опрос нажимаем. Здесь вы пишете свой вопрос. И здесь у вас идут варианты ответов. Вы также добавляете фотографию. Добавили фотографию, нажимаете Добавить текст или ссылку. И здесь вы пишете свою заметку, то, что касаемо а, работы. И нажимаете Поделиться. Вот у меня сейчас стоит тоже стоял опрос. Вот фотографии. И э, заметка моя. Тоже в пользовался. Всем спасибо за внимание. Хорошего вам дня!